Гала-мясо. Кто-то начинает утро с зарядки, кто-то с чашечки кофе и круассана, а кто-то с просмотра котировок на бирже. Гала-мясо начинала свой день с прически башня. Зафиксировав сложную прическу лаком, Гала навела брови, стрелки на веках и накрасила губы перламутровой помадой. Можно было ползти на рынок. Деньги сами домой не прилетят. На центральном рынке Гала трудилась уже почти 50 лет. И так как из этих 50 лет 30 она торговала в мясных рядах, то и называли ее, и она сама уже называла себя Гала-мясо. У Галы осталось в жизни только две страстных любви. Первая – это внучка Зоя Заинька. А вторая, конечно же, деньги. Ибо без денег ты никто, ничто, как бы ни врали эти писатели, гуманисты, какие бы красивые фильмы ни снимали режиссеры. Гала знала жизнь. Такие университеты прошла. Ломоносов с Дашковой нервно курят. Курочка по зернышку клюет. Гала мясо не сорила деньгами. Некогда. По молодости фронтила, кольца покупала, ездила на курорты. Только вот очень дорого вставали такие поездки. То в ее отсутствие холодильники полетят и убытки жуткие, то кто-то из товарищей на нее долги повесит, то еще какая-то неприятность случится. Дочь свою она тоже с курорта привезла. Очень яркий был курортный роман, хоть и знала, что такой холеный красавец не пара ей, хоть и понимала, что будущего нет, а все равно решила, что хоть 3 недели, но пусть и у нее в жизни будет такая сказка. Он, понятно, клялся, что расстаются они на неделю, что приедет за Галой и заберет ее в столицу, но никто не приехал, и адрес липовым оказался. Но дочь родилась красавицей и умницей. Виктория. Гала с именем угадала. Победа. Она всегда побеждала на олимпиадах, на конкурсах, на соревнованиях. К языкам иностранным способности невероятные. Школу с отличием закончила, потом университет, потом работа престижная. Потом директор фирмы заделал ей ребенка. Служебный роман у Виктории не закончился победой. У директора имелась супруга, которая на мужниные адюльтеры смотрела сквозь пальцы, но развода не дала. И с работы тогда Виктории пришлось уйти. Гала очень переживала, что Виктория может впасть в отчаяние или пойти по наклонной, но нет. Дочь стала работать удаленно. Зоенька-заинька росла и хорошела. У Виктории от ухажеров отбоя не было. Потом Виктории предложили работу в Англии, и она поехала, а Зоенька-заинька осталась с бабушкой. Гала из кожи вон лезла, чтобы у любимой внучки было все. Репетиторы, добротные вещи, хорошая еда, путешествия на каникулах, отдых у моря в детских лагерях. Гала гордилась внучкой. Виктория наезжала домой редко, мать не пеняла ей за то, что уехала, и фактически бросила их, а наоборот, больше ревизии, ОБХСС и конфискации Гала-мясо боялась, что дочь однажды заберет Зоеньку с собой. Она без нытья и сетований каждый приезд дочери демонстрировала наряды, купленные для любимой внучки, ее грамоты и призы, которым Зоеньку-заиньку награждали за отличную учебу. Превозмогая себя, не называла суммы, которые шли на репетиторов и подарки учителям. Виктория, помотавшись по городу, в Англии все непомерных денег стоит, а на родине стоматология, косметология по смешным ценам, паковала чемоданы с новыми вещами и отбывала в Лондон. Зоенька стала почти взрослой, и перед самым ее выпускным случился у Галы микроинсульт. Все обошлось. Нужных людей Гала-мясо умела заинтересовать и ублажить. Ее доставили в больницу, положили в отдельную палату, и сам заведующий отделения курировал. Зоеньку-заиньку вызвали прямо из парикмахерской, где она делала прическу на выпускной. Она посмотрела на бабушку, которая лежала на высокой кровати с мониторами, потом на часы, походила туда-сюда по коридору и тихонько ушла домой. Продолжать прихорашиваться. Выпускной вечер раз в жизни бывает, и она готовилась к такому событию. Гала тогда все поняла, но не обиделась на внучку. Тем более, что реально помогать ей не нужно. Связи у Галы были, и деньги тоже водились, а с таким набором болезни не страшны. Руки и ноги еще плохо слушались. Лечащий врач настаивал, чтобы Гала задержалась в стационаре, но она рвалась домой. Очень уж за внучку тревожилась. Внучка приходила не каждый день,
Она и здоровую бабушку не жаловала, стеснялась ее громкого голоса, прически башни и макияжа, похожего на боевую раскраску, ее работы, ее прозвище Гала Мясо. Но Гала, с трудом волоча ноги, вернулась из больницы домой. Жизнь потекла по старому руслу. Рынок, дом, любимая внучка и редкие весточки от дочери. Зоенька-заинька поступила в Институт культуры. Училась, развлекалась, на бабушку почти не обращала внимания. Она стала чаще общаться с Викторией по скайпу, и из украдкой подслушанных ее разговоров Гала сделала вывод, что скоро они уедут к Виктории. Она стала потихоньку менять доллары на евро, спокойно, методично, не привлекая внимания. Однажды вечером Зоенька-заинька пришла к Гале в комнату и села рядом с бабушкой. Гала смотрела сериал и парила ноги в тазу. Зоенька села рядом и, глядя на экран, начала разговор. Сердце у Галы задрожало, и она, пряча улыбку, ждала, что сейчас любимая внучка скажет, что они едут в Англию вместе к Виктории. Когда Зоя вышла из бабушкиной комнаты, Гала еще долго сидела неподвижно, глядя невидящим взглядом в экран. Она даже плакать не смогла. Как старую собаку, как поломанную игрушку, как ненужную вещь, ее любимая девочка бросает свою бабушку одну. Она уже поняла, что никто не собирался ее везти за границу, что она больше не нужна со своими котлетами, борщами, первыми фруктами, связями, нелепой прической и распухшими старческими ногами. Она так и просидела всю ночь, глядя в одну точку. Утром Гала Мясо по инерции накрутила башню на голове, накрасила перламутровой помадой губы, навела стрелки и брови, потом хотела повязать яркий шарфик, который ей подарила Зоя, но противная дрожь во всем теле заставила Галу присесть. Тут же в прихожей на пуфик. Через 4 часа проснулась Зоенька-заинька. Гала Мясо так и сидела на пуфике, глупо улыбаясь, с нелепой башней на голове. Врач скорой констатировал мгновенную смерть от обширного инсульта.